кура мафиозо или по-семейному? Buongiorno, buonasera. L'appetito vien mangiando. Итальяно готовить куру мафиозо. Курицу для всей семьи. Соус итальяно. Пармезан. О, мамма мия, коза ностра. Спагетти, спагетти. Какие хотите? А прямо здесь кура. Только кура первоуральская. Курица первоуральская. Первая птица на Урале. Кура по-фэншуйски. Свадьба. Выходит, поела? Ин. Ху. Хау. Янь. Фэншуй. Чуть-чуть. Ин. Чуть-чуть. Янь. И курица готова. Только про одну китайскую хитрость не забудьте. Курицу надо брать первоуральская. Курица первоуральская. Первая птица на Урале. Русское чудо в банке. Как говорил мой дед, была бы курица, а едоки найдутся. Выдаю фирменный рецепт. Мужской, простой, но с секретом. Берем банку. Что сразу приходит на ум? Огурчики, помидорчики, грибочки. А у нас кура в банке. В духовку. Час. И чудо в банке готово. Вкуснотища. А главное, курицу надо брать первоуральскую. Курица первоуральская. Первая птица на Урале.